Дрэга по блату, а не футбол фактори. Истошно воет советский пап в этих громоздких салонах восьмерок. Под клауд-рэп в железном баке разожженный костер. И сорви головы в этиловых потемках, что бьют наотмашь локтем в стиле Clockwork Orange. В чьих детях слов текучих, как деготь. Тела на землю вырубаются чаще новогодних елок. Снова в лоу-файных полутонах этих еле подсвеченных дворов, где хрущевки вместо боярских хоров окружены гаражами и подворотнями.